Знаете ли вы, что каждый раз, когда вы чихаете, ваша голова выбрасывает воздух со скоростью 160 км в час? Давайте разберем, почему так происходит. Чихание – это рефлекс, который помогает вашему организму избавиться от раздражителей, таких как пыль или аллерген. Но это просто обычный выброс воздуха. Когда вы выдыхаете, воздух проходит через нос и попадает в легкие. Если там обнаруживается что-то нежелательное, мозг запускает реакцию чихания. Удивительно, но вы можете чихнуть так сильно, что это может сбить вас с ног. Кроме того, интересный факт. При чихании закрываются глаза. Это защитный механизм, чтобы избежать попадания частиц в ваши глаза. Интересно, что в некоторых культурах чихание считается знаком удачи, в других это признак того, что кто-то говорит о вас. Теперь вы знаете, как работает ваше тело, когда вы чихаете. Подписывайтесь, если хотите знать еще больше интересных фактов.